Друг не смеется Ты включи ему солнце Ты включи ему звезды Это просто Ты исправь ошибку Превращая в улыбку Все грустинки и слезы Это просто Воскресенье, суббота Дружба это не работа Дружба это не работа Есть друзья А для них У друзей нет выходных i 直播。 Дякую кожної родини і всієї нашої країни. І ми дорослі кожного дня піклуємося про те, щоб ви виросли здоровими, розумними, вихованими, бо ви наше майбутнє. Тому всіх вас я вітаю зі святом. Діти, ви хочете потрапити в Так! паску до прекрасних фей. Ваш удачи! задаешь вопрос и хочется у взрослых спросить слушайте такие все красивые такие все классные и откуда потом берутся такие разные да во взрослой жизни но наверное здесь и родители и семьи должны в первую очередь заниматься воспитанием Но а что касается таких прекрасных детских садов то я с уверенностью говорю по области много я ездил и видел разные детские сады но такой уникальный, ну в области единственный. В Харькове есть еще похожие детские садики по проекту, и... ну а то, что здесь, ну Поэтому то, что имеем, нужно, конечно, ценить, приумножать и улучшать. И это, наверное, задача взрослых нас. Деп... Да, молодец. Иди сюда. Становись рядом. Вот. Поэтому задача, задача взрослых, конечно, это приумножать. И вот то, что сегодня имеем с крышей, ну, наверное, я свой адрес принимаю всю эту критику и обещаю при всех, что мы в кратчайшие сроки исправим это безобразие, которое вот заливает. Такой прекрасный детский садик. Ну и судя по тому, что здесь и депутаты объединенной территориальной громады Старосалковской, я уверен, что мы это осуществим вместе. Им никуда не деться, и мы в одной, как говорится, лодке. Спасибо тебе. Всем добра, здоровья, успехов. И... Побольше, побольше вот таких прекрасных деток чтобы в жизни каждого было. Это самое ценное, самое дорогое, ради чего мы живем и ради чего мы работаем. Всех с праздником! Дорогие наши детки, шановные врахователи, шановные врачи! Я все остальное, все следующее поздравляю маленьких деточек, с таким замечательным международным праздником. Желаю, чтобы вы постоянно такие были цветущие, красивые, улыбающиеся. Чтобы вы не знали ни горя, ни бед, ничего. И дай Бог вам все самое-самое наилучшее. Самое ну а батькам, конечно, воспитателям спасибо за воспитание таких прекрасных, умных, чутливых, веселых деточек. С праздником! Мы присоединяемся к поздравлениям, детки, вы вот такие красивые. Счастья вам, слушайте э, родителей, уважайте своих воспитателей, и все у вас будет хорошо. Всем известно, что дети – это цветы нашей жизни, да? И вот хотелось бы, чтобы эти цветы выросли здоровенькие, красивенькие, умненькие. А мы вам поможем в этом э, во всем реализовать. Если свалится счастье, подели его на части и раздай всем друзьям. Это просто. А когда будет надо, все друзья будут рядом, чтобы включить тебе солнце или звезды. Весенняя суббота, дружба это, это не работа, дружба это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Рівна фея Фея мужики. Фея На що пісні звуки рожика лунає. День такий святковий, пісня всіх вітає. <плодження> Зараз дітей наша фея змахне своєю чоріною паличкою і ви почуєте чудову пісню у виконанні дітей другої молодшої групи номер 2 Хочешь это послушать? Да! да! Классно! Вась сюди подивіться із чарівною скринькою. І її загадки живуть у цій скринці. Зараз Фея буде діставати з катулочки предмет, а ви будете пізнавати, з якої він казки і як ця казка називається. Добре? Да. Ну що, готові? Так! Да. Діставай. Кура скряга, кура скряга. А что да. в руках у Фей? Я не да. знаю. Да, да, не дитя. Да. Какие разум, дети! Молодцы. А ну, соратанишки, выходьте на доришку. Не вгадали, це феєм танцю. Фея танцю, звеселить усіх гостей на святі. Зараз вона змагне своєю чарівною паличкою. Каже, граємо диком крадай, будемо танцювати. Граємо диковай, будемо танцювати. Будет видно иллюминатор, дружба это экватор Если каждый друг планеты другу ромашкой помашет То станет ясно, дружба это планета ромашек Воскресенье, суббота, дружба это не работа Дружба это не работа Есть друзья, а для них у друзей нет выходных Час пришел погратись, веселитись, разважатись. И нас фея запрошує дуже цікаву веселу гру, яка називається Наймолодші і тепер щої молодшої групи. А ну Виходьте сюди, на молодші. Душа, тоді всі сюди до мене. всі, Діксі. Мы обовязково скористуемся твоим подарунком. Скористуемся? Да, я малюю на асфальте и солнечко, и квизик. На лице все лица. Добро? Краинцы, мы побывали. Час фейна, чаревни и металлы. Летай ты в шаг на кульках колеровых. Милых, добрых, вкусных. Видите, чем горненький.